Добрый день, друзья! Добрый день! Сегодня я вам хочу показать, как я делаю домашний вкусный кетчуп. Вкусный кетчуп. У меня есть два варианта. Один вариант, где здесь помидорки, сахарный песок, соль. А второй вариант, это нужно добавить 500 грамм яблочков сладкокислых, 250 грамм лука, 3 килограмма помидор, 1,5 стаканчика сахарного песка, 2 столовые ложки соли и 50 грамм яблочного уксуса. Начнем с того, что мы сейчас возьмем кастрюлю, туда мы добавим помидоры, яблоки и лук и поставим на огонь. Яблоки, помидоры и лук мы все соединили, хорошо перемешали. Доведем всю массу до кипения и будем варить от 50 до часу. Посмотрим до размягчения хорошо яблок. Так что вот. Забыла вам сказать, что значит яблоки я порезала вот такими тонкими дольками. Помидоры я порезала крупненько, вот такими кусочками. А лук я пробила в блендере. Ждем закипания и варим от 50 минут до часа. Прошло 50 минут, как варятся наши яблоки, лук и томаты. То есть сейчас, просто не выключая огонь, я все это пробью блендером и добавлю соль, сахар и, конечно, уксус. И проварю еще 15 минут. Все, по стерильным баночкам кетчуп готов. Покажу вам, что получилось. Ну, друзья, я добавила сахарный песок, соль, яблочный уксус. Немножко добавила красного молотого перца и черного. Вот до такой густоты я довела свой кетчуп. Если, конечно, вы хотите, то можно еще, чтобы оно проварилось и маленько погуще стало. Но меня вот устраивает вот такое, понимаете, вот он. Вот такой вот прям. Я сейчас уже попробовала всего в меру. Соль, сахар, уксус. Прям вот такой приятный. Попробовав этот кетчуп, вы точно не захотите торгового. Прям ложечкой из баночки. Ой, так прям прелесть. Баночки у меня уже простерилизованы. Крышечки тоже проварились. Всех вам благ. Вот такой кетчуп. Густенький, хороший. Вкуснятка. Как хорошо, когда есть свои продукты и не нужно покупать в магазине. Всех вам благ, оставайтесь с нами. Мира вам, здоровья. Спасибо за ваши лайки, за хорошие комментарии. Оставайтесь с нами на нашем канале Лариса Евстигнеева и Сергей Ефремов. Ну вот столько баночек у меня получилось. Думала, больше к вам не подключусь, но решила вот показать. А эта мисочка осталось мне сейчас полакомиться. Так что вот. Пока-пока.